больше дней, глубже рана в ней. Все слова любви в измученных сердцах слились в одно рыдание без конца, как поцелуй. И все тянется давно, я уйти не мог, прощаясь навсегда. И видит Бог, надеясь, жду, когда увижу вновь эту мою любовь. И дам я клятву вновь, вечная любовь всесильной быть должна. Где путь один сквозь сад ведет она, минуя мрак и туман, туман, обман. Вечная любовь, верны мы были ей, но время зло для памяти моей. Чем больше дней, глубже рана в ней. Все слова любви, безумный крик сердец, слова тревог и слезы наконец. Приют для всех уже прожитых утех. Зорька рассветет, и в сумраке ночном умрет, уйдет, но оживет потом. И все вернет блаженный летний зной, извечный летний зной. Вечная любовь, живу, чтобы любить до слепоты и до последних дней. Одна лишь ты, жить любя одну тебя. Всем привет! Сегодня разберем песню «Вечная любовь». Не буду говорить по-французски, там мне сомневаюсь в произношении, но как бы всем такая довольно известная песня. Это Шарль Азнавур пел из советского фильма «Тегеран 43». Ну и как бы есть несколько исполнений в этой песне на русском языке. Вот я предлагаю такой вариант в переводе Кончаловской. И тональность я взял ми минор. Это самая удобная тональность для, на гитаре. Хотя тут как бы модуляция есть. И на самом деле это песня в трех тональностях. То есть сначала куплет идет ми миноре, ЕМ, потом как бы припев в соль миноре, потом он переходит в ля минор, и потом опять возвращается, второй куплет опять начинается в ми миноре. То есть вот такая довольно сложная песня, в трех тональностях она одновременно звучит, и вот этот вариант, начинающийся с ми минора, он как бы такой самый легкий. Вот, но тут сложность еще, кроме того, что три тональности, еще главная сложность, что тут все время проходящий бас. Вот весь куплет, бас двигается так вот, вот сначала этот звук вот на четвертой струне на втором ладу, потом на первом ладу, потом открытый, потом на пятой струне на четвертом ладу, на третьем ладу, на втором ладу, потом пятая открытая, потом шестая на третьем ладу, шестая на втором ладу. Вот этот бас, вот, он непрерывно идет на фоне аккордов. То есть вот у нас аккорд ЕМ, играем четвертую. Потом
здесь палец подставляем на четвертый на первом ладу. Потом отпускаем, получается четвертая открытая. Потом добавляем палец на пятой струне на четвертой. Потом ставим сюда на третий лад. Потом еще вот как бы это у нас аккорд. Это у нас, ну, аккорд С, как бы вот С. Потом С вот с басом H. Потом аккорд АМ. АМ с басом G. АМ с басом Фа диез. Вот, и только потом уже просто H7. Вот это такой ход. Играется. Ну, во втором куплете я сделал попроще. Я сыграл не все басы, а через один. Через один вот так вот. Сначала сыграл вот этот на четвертой Е. Потом сыграл сразу же открытую. Потом сразу С. И потом АМ. И здесь вот этот АМ с басом Фа диез. То есть немножко пореже получилось. Вот. Ну, как бы попробуйте разобрать. А перебор, ну, вот перебор такой. Бас. Третья. Первая, вторая вместе. Третья. Вечная любовь. Верны мы были. Вот. Бас все время меняется, а перебор вот так, и по басу мы так идем. Вот, значит, эти аккорды еще раз по порядку. Если аккорды это самые простые. ЕМ, С, да, АМ. А нужно играть вот этот проходящий бас. Вечная любовь, верны мы были ей, но время зло для памяти моей. Чем больше дней. Вот вроде аккордов. А с басом. Вечная любовь. Верны. Вот этот аккорд ЕМ с басом. Вот С с решеткой. Мы были потом С ей. Но время потом С с басом. Аж зло АМ. Для памяти АМ с басом G моей. С басом Фа диез. И еще раз этот аккорд. Чем больше дней аж семь. Опять АМ. Глубже рана в ней. И повторяется опять те же. Все слова любви измученных сердца слились в одно. Рыдание без конца. Этот аккорд два раза. Как поцелуешься, и все тянется давно. И пошел припев. Тут у нас аккорд GM. Это вот баре на третьем ладу. И так два пальца на пятом. Я уйти не мог. Это аккорд C7, это вот C. А если мизинец поставить на третью струну, это C7 будет. Прощаясь навсегда. Здесь аккорд F. Но вот не F, не вот такой F. А первым пальцем прижимаем только вторую струну. А первая звучит открыто. И вот такой аккорд получается. F major или F7 plus. Навсегда. И видит Бог. Это вот аккорд си бемоль мажор. Баре на первом ладу. А здесь вот три пальца. Так. Надеюсь, жду, когда. Это вот аккорд как бы GM, но мы от GM, вот от этого, берем только первые три струны. А бас ставим на четвертую струну, на второй лад. И у нас получается вот такой аккорд. Здесь вот мы эти
на третьем ноту прижали, и вот этот бас. Вот, этот же аккорд можно сыграть с другим басом, то есть вот эти три струны остаются, а бас можно прямо вот сыграть просто открытую шестую струну. Это вот джем с басом Е. Так или вот так. Увижу вновь А7 эту мою. Здесь ставим аккорд ДМ, но ставим вот этот, эту струну, прижимаем мизинцем. Нам нужен палец свободный, чтобы сыграть потом следующий бас. Сначала играем на четвертой ДМ, мою, а потом ставим бас вот сюда, на пятую струну, на третьей. Любовь. Вот этот ДМ с басом С. И дам я. И здесь вот еще ДМ 6 будет с басом H. Вот он ставится, эти пальцы вот здесь остаются, а этот сюда вместо второго пальца ставим третий, а второй ставим на пятую струну, на второй лад. И дам я клятву, и потом Е7 вновь. Ну или Е можно, или Е7. И поменялась тональность, теперь играем в ля миноре. Только ля минор, вот не в чистом виде ля минор, а вот этот палец третий убираем, остается два пальца, АМ7. Вечная любовь, и потом D7 аккорд, вот так, на второй струне, на третьей и на первой. Всесильной быть должна аккорд G, где путь один, аккорд C, мейдж или C7+, то есть вот как C, только без этого пальца, вот без первого. Только два у нас. Это такой аккорд C7+, или C мэдж. Дальше. Сквозь сад ведет она опять F7+, или F мэдж. Минуя. А этот аккорд опять DM6. Вот здесь палец, здесь и на пятой струне баса мэдж. И туман E аккорд. А потом такой аккорд B, дим. Вот B у нас это вот этот звук на пятой струне, на первом ладу. А дим мы поставим вот так на четвертой, на втором. И на второй, на втором. Вот, вот такой аккорд от пятой струны. Это B, дим. И потом аккорд H7. Обман, туман. Вот это было на слове туман. Обман. Все. Вот так играется куплет. Второй куплет играется точно так же. Ну, я показал еще другой перебор. Не... Это вот был короткий. Бас. Третья. Первая, вторая вместе. И третья. Вот. Можно сыграть длинный перебор, но он будет быстрее звучать. Сначала там, где длинный аккорд, два раза мы играли. Можно сыграть длинный просто. То есть бас, третья, вторая, третья, первая, третья, вторая. Там, где длинный аккорд звучит, там играем вот, длинный перебор. Там, ну где вот, например. Зорька рассветет. Вот эти аккорды дольше играются, и их можно. И в сумраке ночном умрет, уйдет, но оживет потом и все вернет. Блаженный летний зной, извечный летний зной. Вот, можно играть такой длинный перебор, тоже как бы хорошо звучит. Но лучшей тональности нет, в других тональностях играть еще хуже, еще неудобнее, там совсем кривые аккорды будут. Здесь все-таки более-менее такие нормальные. Вот. Ну а кому для голоса, это такой вариант для среднего голоса, в общем, скорее для мужского. Для женского немножко высоковато будет. Вот, ну, в общем, вот такая замечательная песня «Вечная любовь». Всем удачи, играйте хорошие песни.